В лучах багряного рассвета по гребню Неманской волны гулял калужский вольный ветер, касаясь нежно тишины. Рожден в тени старинных скверов, обласкан блеском куполов, он символ духа, чистой веры, он лучше всех земных ветров. Любви к нему я не скрываю, гуляем часто мы вдвоем, делились радостью, печалью, и песни вместе мы поем. Безмолвным эхом мне советы давал он щедро в трудный час. Храню я в памяти все это, Калужа тоже помнит нас. Я прикипел к тебе душою, что брат ты мне, кричу я гордо. Один отец нам дан судьбою, он имя носит, славный Гродно. Любимый город Гродно, позволь поздравить тебя с этой знаменательной датой, пожелать тебе от всего сердца долгих лет процветания и добрых, искренних жителей.